Так, вашему вниманию представляю печь Сибирь. Наш русский производитель печей. Есть место под дрова. Он идет сразу с черным дымоходом. Здесь у нас футировка внутри. Поленья влезают до 52 сантиметров. Это печь на 12 киловатт. КПД 80%. Очень красиво горит. Она способна отапливать до 200 метров квадратных. В зависимости от того, какая высота ваших потолков. Вот это ее характеристики получается. На данный момент цена ее ниже. Порядка 43 тысяч без дымохода.